Французы сравнивают этот город с бриллиантом, ограненным великим мастером. Для любого француза этот город – центр образования, высокой моды и всемирно известных автомашин. Каждый француз с любовью и большой гордостью описывает этот город. Запад граничит с морем, на востоке преобладают виноградники и древние каменные замки. Скорее всего, сейчас вы спрашиваете себя, интересно, о каком же городе идет речь? Мы говорим об удивительном городе, который находится в 2 часах езды от столицы Франции Оренье. Исторические факты приводят к тому, что город был основан еще до нашей эры. Его построили древние галлы. Каменным стенам замков больше 2000 лет. На данный момент в этом поразившем нас архитектурой и культурой городе живут свыше 200 тысяч человек. И один из жителей – наша соотечественница, медик Жанар Тарибаева. К ней мы с вами и отправляемся. Здравствуйте. Замечательно, как подоехали. Хорошо. Жанар родилась в 1967 году в Алматинской области в ауле Шелек, в семье инженера и историка. У нас, у казахов, есть традиция. Старшего ребенка в семье воспитывает бабушка и дедушка. Семья Жанар свято чтила традиции, и поэтому она выросла у бабушки с дедушкой. Однажды бабушка Жанары заболела, и это явилось толчком. Она решает стать медиком. Когда мне было 10 лет, у меня бабушка заболела сахарным диабетом. Тяжелая форма, была в коме. Я сильно переживала, что бабушка не проснется. И с этого момента я решила стать врачом. Я поняла важность этой профессии для здоровья человека. И маме сказала: мама, я хочу быть врачом. В 1984 году Жанар, окончив на отлично школу, поступает в Ленинградский медицинский педиатрический институт. Ей абсолютно точно понятно, чтобы спасать здоровье человека, нужно иметь очень большой багаж знаний. Жанар с детства была очень умной девочкой. Она много училась. После окончания Ленинградского института Жанар возвращается в Алматы и учится в интернатуре областной детской больницы. Работала в Академии наук, защитила кандидатскую и работала в международных и государственных программах. В государственной программе «Детка» под руководством Сары Алпасовны Назарбаевой по здоровому образу жизни. Вот так ее мечта начинает воплощаться в реальность. Правда, на тот момент она не знала, что будет жить за границей. Но это судьба. В 1999 году профессор физиологического института Кристиан Шанель приглашает Жанар учиться в университете Рен. Так Жанар уехала во Францию. Благодаря этому профессору я оказалась на специализации во Франции. Когда приехала во Францию, я решила теперь достичь самых профессиональных высот. Этот город, по историческим фактам, принадлежит кельтским ридонам. Ранее он был столицей французской Британии. В 1532 году он соединяется с Францией и становится центром Франции. А в 1720 году город был полностью сожжен. В целости и сохранности осталось здание парламента района Листалищ, находящееся на берегах рек Иль и Вилен. Позже город был снова отстроен, однако уже по-новому. Здесь воплощались новые архитектурные стили. Позже Рен стал той точкой, на которой захлебнулось Вандейское восстание во время французской революции. Во время Второй мировой войны город подвергся страшным бомбардировкам и сильно пострадал. Позже он снова был восстановлен и снова превратился в один из самых красивых городов Франции.
В это время еще не было единых мировых стандартов науки, и поэтому Жанар в этой стране пришлось еще раз обучаться медицине. Но трудолюбивый человек в любом месте всегда достигает своей цели. Жанар защитила научную диссертацию по молекулярно-гормональным обменам, окружающей среде и здоровью. После этого она серьезно углубилась в области эндокринологии, питания, метаболизма и скорой помощи. Получила национальный диплом по геронтологии, государственный диплом по терапии. Сегодня Жанар благодарна Франции за то, что она смогла добраться до Олимпа медицинской науки, и при этом она всегда помнит о своей родине. Хотела бы, чтобы в этот центр приезжали казахстанские врачи и студенты, чтобы поделиться своим опытом и опытом своих французских коллег. Обучаясь во Франции, Жанар получила бесценный практический опыт. Она начала с того, что стажировалась в университетской больнице города Рен. Помимо этого, она работала интерном, ассистентом терапевта, терапевтом и в других городах Франции. На сегодняшний день она терапевт, геронтолог, онкогериатр, референт и учительница центра при больнице Saint-Laurent. Donc la polyclinique Saint-Laurent compte 350 lits et places avec 4 activités principales. Поликлиника имеет несколько специальностей. Основные направления – это дыхательные заболевания, психиатрические заболевания, отдел медицины, отдел кардиологии и хирургии и отдел медицины, где работает доктор Авар Турибаева, онкогериатором. Наша клиника сильно развивается в этом направлении, в направлении терапии престарелых людей. Доктор Аварт работает в нашей клинике с 2008 года. Она уроженка Казахстана, работает в отделе медицины вместе с 5 своими коллегами в качестве гериатора и онкогериатора. Она очень уважаемая среди своих коллег и больных. У нее большие амбиции в плане улучшения взаимоотношений между врачами Франции и Казахстана. В рамках этого проекта в ближайшем будущем мы организуем День Казахстана для французских врачей. Et nous tâcherons donc sur Saint-Laurent de pouvoir réunir à la fois les médecins français, mais également du Kazakhstan, pour travailler sur les thèmes qui sont si chers donc, au Dr Avard, notamment la gériatrie. В городе Рен Жанар очень нравится дворец парламента. Это здание было построено в первой половине 17 века по проекту архитектора Жермена Готье. Прямо через территорию дворца протекает река Вилен, что, безусловно, только добавляет очарования этому месту. Это одно из самых красивых строений Рена. Вначале там заседал парламент, а позже в это здание переехал апелляционный суд города Рен. В 1883 году дворец отремонтировали и внесли в список достояний города. В 1994 году здание сильно пострадало после пожара и ремонтировалось целых 5 лет. Жанар успевает и в науке, и в общественных делах. На сегодняшний день она член Международного общества онкогериаторов и геронтологии города Британь. Она член комитета по борьбе с инфекциями. Она первый член Международного комитета по правам женщин в странах Азии. Но сама Жанар признается, что ей больше нравится комитет братских городов Рен-Алматы. Именно благодаря этому комитету она очень часто контактирует с родиной. Мы сейчас находимся в саду Алматы, на клочке моей родной земли Казахстана, которая находится на французской земле в городе Рен. Этот сад является гордостью нашего побратимства. Наш сад Алматы находится в самом экологически чистом районе города Рена, возле очень большого на 30 гектаров расположенного национального парка Гайоль. Из-за этого здесь можно увидеть, из-за этой хорошей экологии, увидеть около 1000 видов растений. В то же время нам очень приятно созерцать прилет уток. Утки – это птицы, которые выбирают только экологически чистые местности.
Комитет братских народов Рен-Алма-Аты был основан 4 апреля 1991 года. Главная цель комитета – сделать так, чтобы два города были между собой дружны. В Рене часто проводят дни Алма-Аты. А в парке под названием Морпа были посажены яблони из города Алма-Аты, и теперь там целая аллея алматинских яблок. Жанар Турибаем очень заинтересована в дружбе двух родных для нее городов и хочет, чтобы мы были еще более близки. Она мечтает, чтобы в этом парке поставили памятник великому писателю Абаю. В 2011 году, когда город Рен подарил Алма-Ате этот сад, у меня родилась мысля, желание, так как я являюсь коренной казашкой, была воспитана на литературе и истории Казахстана. У меня мама, кстати, преподаватель истории Казахстана и литературы, выросла на философии, на поэме Абая. У меня родилась мысля поставить памятник нашему великому Абаю и увековечить этот памятник во Франции. Ранее Жанар до приезда во Францию никогда не покидала родную страну, поэтому первым делом, что она сделала во Франции, стала членом комитета. Ее цель, даже если я живу далеко, я буду вносить вклад в развитие связей с родной страной. Трудолюбивый человек везде уважаем, и поэтому Жанар сейчас президент этого комитета. Janara est maintenant avec nous depuis le début, mais maintenant depuis 3 ans déjà, elle a été vice-présidente. Жанара с нами с самого начала. Вот уже в течение последних 3 лет она принимает наиболее активное участие в плане организации различных мероприятий. Каждый раз, когда приезжают гости из Казахстана, я вижу, каким образом она старается передать свои профессиональные знания и умения, что называется, поделиться опытом. Ну и, конечно же, она, что называется, в первой ложе, что касается приема, организации различных мероприятий. С Жанарой мы познакомились в контексте занятий в области геронтологии, когда занимаешься с пожилыми людьми. Что меня в ней удивило? Удивила меня ее любовь к своей стране. Она большая патриотка. В своей работе она обязательно привносит свой патриотизм к своей стране, старается взять все, что есть хорошее, и перенести, делая такой мост между двумя странами. И в профессиональном плане, и в культурном обмене. Я тоже работала в области геронтологии, и у нас общие интересы с Жанарой. Я вижу, что в ней присутствует огромное желание перенести вот эти знания, которые мы здесь накопили, в Казахстан, что называется обмен опытом. Главная часть центра города была построена в XVIII-XIX веках. Это место называется мэрией. Она состоит из ансамбля колоколов, сделанных в итальянском стиле, памятника, посвященных погибшим во время войны, оперного театра и монумента, посвященного 9 музам Аполлона. В этом оперном театре пели многие известные казахстанские певцы. Может быть, поэтому это здание особенно нравится Жанар. Дует прохладный ветер. Никому не известно, куда он нас направит. Кто мог подумать, что детская мечта стать врачом осуществится здесь, во Франции? Жанар точно об этом даже не думала. Она не знала, что ее мечта помогать людям приведет ее в медицину. Медицина во Францию, Франция в город Рен, а Рен подарит ей осуществление мечты и счастливую семейную жизнь. Зато теперь прекрасный Рен стал главным городом в жизни Жанар, ведь она здесь счастлива. Nous sommes rencontrés chez une de ses amies qui était étudiante en France. Мы познакомились у наших друзей. Жанара тогда только что приехала во Францию и очень мало разговаривала по-французски, хотя изучала его в казахской школе. После нашего знакомства мы с ней очень часто дискутировали. После этого я захотел больше узнать о ней. Первое, на что я обратил внимание, это на ее красивую улыбку. Она улыбалась и была очень скромной. Говорила очень мало по-французски, но очень много рассказывала про Казахстан. Так как я очень мало знал про эту страну, мне было очень интересно, и я слушал. Так как она была всего 2 месяца во Франции, я ей рассказывал про французскую культуру. Было очень интересно быть вместе и рассказывать друг другу о наших странах. У Жанары Жанифа есть 2 детей. Каждое утро
этой пары, казашки и французы, начинается с того, что они отводят своих детей Камилу и Этьена на учебу. Дочка моя учится в международном колледже франко-американском. У них программа французская на 50% и 50% американская. Так что они ведут учебу на двух языках, на английском и на французском. И дети развиваются на основе двух культур, двух больших цивилизаций, и программа у них очень богатейшая. У меня мечта, чтобы талантнейшие дети Казахстана могли бы приезжать и учиться в ее колледже. Яблоко от яблони далеко не падает. Наверное, поэтому дети наших героев такие же умные, добрые, хорошие и красивые, как и их родители. Маленький сын Жанар поделился своей мечтой. Он так же, как мама, хочет помогать людям. Policier, docteur. Полицейский доктор. Почему? Pourquoi? Parce que j'ai envie. Et pourquoi tu as envie? Parce que j'aime bien. Qu'est-ce qu'ils font alors les policiers et les docteurs? Les policiers. Я хочу стать и полицейским, и врачом. Полицейские ловят всех бандитов, а доктора лечат больных и дают медикаменты. Et les docteurs, qu'est-ce qu'ils font? Eh ben, ils soignent. Et puis, s'il y a des malades, eh ben, ils donnent des médicaments. Жители Ренна очень любят то место, где пересекаются реки Иль и Вилен. Вилен длиной в 225 километров впадает в Атлантический океан. По этому пути отправляются небольшие грузовые суда. Иль длиной в 47 километров. Через эту реку можно проехаться из Ренна в город Сен-Мало. Реки, разделяющие город на две части, абсолютно гармонично вписываются в его ландшафт и географию. И это очень красиво. У казахов есть поговорка: «Хороший друг – это твое нескончаемое богатство». А для врачей все его пациенты – близкие друзья. Одна из таких – Инна. Она очень благодарна Жанар, который восхищается и не устает говорить спасибо за то, что она всем, не только всем, а всем помогает. Она такой человек, она большого масштаба человек. Она видит основные вещи, она понимает смысл жизни. И мне кажется, что это у нее идет от воспитания, не именно западного воспитания, а от воспитания, которое она получила в своей стране. И вот она живет по этим параметрам, то есть уважая ценности, моральные ценности, нормальные человеческие ценности. Я бы сказала, что это человек с большой буквы, человек. То есть таких людей встретишь очень редко. Только большая и настоящая цель жизни человека может тянуть его вперед. Если мечта воплощается в цель, то человек может и горы свернуть. А если этому сопутствует знание, то сделать можно вообще все. Вот вам живой пример. Она наша героиня. Начала свой путь в маленьком городке Шилек, а признание получила в заморском городе Рен. И уже не важно, где ты живешь. Главное – помогать людям и быть примером для подражания. Наша Жанар именно такая женщина. Она спасла тысячи людей, морально и психологически помогла сотням. Думаем, что такие люди заслуживают звания «Человек мира». Возвращаясь из поездки, мы подумали, если Рен – жемчужина Франции, то Жанар – ее жемчужина и, конечно же, наша. На прощание, по доброй традиции нашей программы, дарим Жанар и всей ее семье памятные подарки. И будем рады встретиться, но уже на нашей гостеприимной земле. Красота! Спасибо вам большое! Ну, замечательно! C'est pour moi! Pour ne pas avoir froid aux pieds et pour être à la maison pour marcher. Merci!